Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я украшаю вот такой большой торт. Торт буду украшать белково-заварным кремом, итальянской меренгой. Покажу, как его украсить без выравнивания, очень быстро, самыми простыми насадками. Тематика торта – такой бурно цветущий майский сад. И здесь я буду делать древовидные пионы, розы садовые и сирень. Торт размером 35 на 25 сантиметров, весом примерно 4 килограмма. Итак, сначала я показываю, как я делаю древовидные пионы. Они очень просто делаются. Одна из разновидностей пионов, их часто включают в различные букеты. Здесь у меня насадка номер 80, обычная совершенно хризантема. Цвет крема здесь у меня фисташково-зеленый. Я крем не до конца промешала, сделала я это намеренно, чтобы серединку цветов смотрелась более естественной. Вы же можете, если у вас нет фисташкового цвета, вы можете взять зеленый цвет, смешать его с красным или с коричневым, там уже смотрите по вашей ситуации, как это нужно будет сделать. И сделайте, вот уже такой цвет у вас получится. Я здесь варила крема на украшение и на покрытие этого торта из расчета порции на 250 грамм белка. Я варила их сразу, и цветы я делала уже после того, как я нанесла крем на торт. Поэтому крем у меня немножко уже постоял. То есть крем не идеально только что сваренный. Но все равно все получается. Делаем дальше лепестки уже светлые. Насадка здесь у меня изогнутая роза номер 126К. Она тоже абсолютно везде продается. Очень распространенная насадка. Цвет у меня здесь также белый крем, окрашен этим же фисташковым цветом. Только здесь для лепестков, уже для этих крупных, я едва дотронулась этим фисташковым красителем до вот крема белого. Здесь раскрываем этот цветок, так как мне композиция в этом торте нужна была очень большая, и именно с обилием большим крема. Делаю вот этот цветок, он у меня будет как бы такой в начале композиции стоять, он очень крупный, он примерно 10 сантиметров в диаметре. Итак, цветок получается, как вы видите, очень просто и очень быстро. Ставлю его сейчас уже на подложку и делаю следующие цветы. Обязательно делаю для них кремовое основание, так как мы здесь не используем никаких вспомогательных предметов в виде рисовых конусов, кукурузных палочек, безе и так далее. То есть я все полностью делаю из крема. Сейчас покажу второй вид этого древовидного пиона, как я его делаю менее классическим способом, также из насадки 80 хризантема. И смотрите, я вот эти лепестки начинаю уводить в сторону. То есть я их не ровно ввысь веду, да, а как бы направо. И они у меня немножко вот так вот уже как бы ложатся вправо. Так они будут смотреться более естественно потом. То есть я их постоянно отрываю. Вот такая серединка. Делается еще даже быстрее, чем у первого пиона. И сейчас из этой же насадки роза 126К я вот так вот отрываю и листья. Уже вот эти вот светлые. У пиона они тоже немножко надорванные, немножко такие вот хаотичные. И здесь очень быстро это у меня получится. Сейчас уже в массе в своей он будет смотреться очень естественно, этот цветочек. Древовидные пионы, их очень часто включают в композиции, и они смотрятся достаточно естественно. Разновидностей их тоже там масса. Я сделала самые простые сейчас, чтобы вам показать, с вами поделиться. И в принципе цветочек уже готов. Здесь я делаю уже такой маленький пиончик. Тоже принцип тот же самый. Просто вот эти лепестки из насадки хризантема я делаю уже более короткими. Чтобы серединка уже была такая у нас более маленькая. И сами лепестки уже из светлого крема тоже у меня будут маленькие. То есть постоянно их как бы укладываем вот так вот вправо. И таким образом они делаются очень быстро и элементарно просто. Сейчас также из насадки 126К роза я делаю вот это белое обрамление для белых уже с белыми лепестками. Вот так вот слегка отрываю их как бы.
Немножко можно здесь насадкой себе помочь. То есть здесь все на ваше усмотрение. Потому что такие пионы достаточно фантазийные получаются. Не по классическому принципу их делать, как я первый пион вам крупный показал, который всегда так делается, а и вот так вот отрывной такой техникой тоже можно их сделать. Сейчас устанавливаю все это на подложку и делаю дальше уже розы. Розы буду делать обычные садовые. Насадка у меня здесь большая роза, 3,5 сантиметра на выходе, номер 874. Она продается абсолютно везде. У меня есть даже отдельное видео, где я про нее много рассказываю, про различные насадки розы, которыми я люблю пользоваться. Так как торт у меня здесь, как я уже сказала, очень большой, и мне нужно было быстро все это сделать, поэтому насадки я использую, естественно, крупные. Все, роза готова, то есть делается элементарно просто эта роза. И насадка, как всегда, у меня сделана более узкой при помощи плоскогубцев. Делаю теперь бутон, показываю вам. Тут на розах долго останавливаться не буду, потому что здесь розы, в принципе, классически делаются. Для бутона потребуется всего 3 лепестка вокруг основания и 4 лепестка еще сверху. И, в принципе, бутон уже готов. Розы я сейчас окрашу вот из такого распылителя. Это у меня сухой кондурин бордового цвета. Очень удобно им пользоваться. И вот теперь перейдем к украшению самого торта. Торт я, как уже сказала, ничем не выравнивала. Здесь у кондитерского мешка я срезала уголок примерно между 1 и 2 миллиметрами. Вот такая вот у него ширина у этого уголка. И делаю вот такую паутинку. Крема при нанесении паутинки на боковину торта нужно брать не более 2 столовых ложек. Вот итальянской меренги белково-заварного крема. Сверху я тоже не выравнивала. Вы видите, торт весь неровный. Я просто взяла шпатель, намочила его в кипяченой воде и пару раз прошлась по поверхности торта. То есть абсолютно никакого выравнивания, такого досконального здесь не было с боков. Я просто шпателем сняла излишки крема. Торт у меня выпекался в округлой форме, бисквит, поэтому у меня округлые такие будут бортики у торта. И вот таким образом я делаю сейчас все окантовочки у торта. Сверху тоже ничего не выравниваю, вот так вот делаю такой бордюрчик. И этой же паутинкой. То есть делается все элементарно просто. Кто не умеет выравнивать торт белковым кремом, на первом этапе, я специально показываю это видео, очень рекомендую вот таким образом пользоваться вот этой паутинкой. И крема она немного берет, и в то же время очень удобно ей пользоваться. Здесь у меня насадка номер 135, гортензия или сирень. Она эта насадка со штырем внутри. Здесь я также у кондитерского мешка окрасила бока. Вот этим вот фисташковым цветом у меня оставались от еще пионов этот цвет. И таким образом я отсадила вот такой бордюрчик. Здесь обратите внимание, что сначала лучше сделайте цветы, а потом уже наносите крем на торт. Но здесь именно из-за паутинки, потому что для паутинки нужен свежий крем, я сделала наоборот. И все равно цветы получились, но они могли бы получиться еще лучше, если бы крем у меня не постоял. Делаю основание для цветов и начинаю выставлять уже цветы на торт. Выставляю, начинаю от самых крупных цветов и ухожу как бы на конус. Сейчас буду делать сирень. Сирень делается очень просто. Из этой же насадки номер 135 гортензия. Это сзади так у меня сейчас композиция выглядит. Я еще делала 2 таких зеленых бутончика, чтобы заполнить просто пространство. Делаю основание из белого крема для сирени. Здесь у меня будут грозди сирени. Видите, сверху торт абсолютно у меня не выровнен. То есть есть вот эти ямки, рытвины. Вот она, насадка 135. Внутри у нее
штырь. И таким образом получаются вот такие сразу с 5 лепестками мелкие цветочки. Здесь у меня еще светлый крем. Очень важно в любых композициях с сиренью, в этих гроздях сирени делать переход в цвете крема. Это очень помогает в работе. Сначала отсаживаем самый светлый. И вот теперь я уже окрасила мешок. Я взяла новый кондитерский мешок, окрасила его уже более интенсивно сиреневым цветом и наполнила его белым кремом. И получается вот такая уже более насыщенная гамма. Но светлые вот эти вот лепесточки все равно из-под них как бы проглядывают. И таким образом получается более естественный цвет у этой сирени. Сейчас все эти неровности я вам покажу, как их убрать. Чем их заполнить, чтобы их не было видно. Естественно, на моем канале огромный выбор тортов с идеальной, ровной, гладкой поверхностью. Но здесь я показываю именно для тех, у кого нет возможности долго выравнивать или же нет навыка для этого. Поэтому такой вариант тоже можно сделать, он тоже имеет место быть, и может быть кому-то это пригодится. Цвет у меня также фисташково-зеленый, гелевый пищевой краситель. Я его развела в небольшом количестве, буквально здесь 1 чайная ложка у меня воды кипяченой и 1 капля этого гелевого красителя. Делаю не совсем тоненькой кисточкой вот такие ветки, потому что совсем тоненькие, если делать, композиция очень обильная здесь кремовая, эти тоненькие совсем веточки просто не будут смотреться. Но у меня есть еще более тонкие кисточки, конечно. Вы же смотрите по ситуации. Здесь очень важно, чтобы кисточка постоянно была намочена в этом красителе, иначе у вас будут разрывы на белковом креме. Сейчас, где считаю нужным, отсаживаю еще вот эти вот цветочки сирени. Посыпаю здесь посыпками. Сначала белой, вот так, если у вас нет белой такой посыпки, можете кокосовую стружку использовать. Это я вам специально показываю, это как бы такое мелкое цветение олицетворяет собой. И также мы с практической стороны закрываем все неровности на креме. И также сиреневую посыпку посыпаю, где считаю нужным. И также посыпала здесь посыпкой кораллового цвета в цвет садовых роз. И в принципе композиция уже готова. Насадка листик номер 70. Цвет здесь у крема листовой зеленый, он так и называется у меня. Листьями не увлекаюсь, отсаживаю только в самых необходимых местах, потому что зелени на торте уже достаточно. И в принципе торт уже готов. Торт делается совсем несложно. Белково-заварного крема у меня здесь на украшение этого торта ушло из расчета порции на 250 грамм белка. Как сварить белково-заварной крем, есть подробнейшие 3 видео на моем канале. Ссылки, конечно же, оставлю вам в описании к данному видео. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.